Домогляться, домогляться, Я... находить компромисс. Сынчина, моя семья есть Маком. Действительно счастливая семья, мы вам желаем процветания, успеха, всего самого наилучшего. В разрезе вот того, что действительно с чем могут столкнуться украинские девушки, принимая решение о том, чтобы заключить брак с иностранцем. Вот когда вы поняли, что ну тогда поняли, что возможно этот человек, вы с ним хотели прожить всю жизнь. К тому же ваши родители дипломаты, и они предостерегали вас. Какие действия проводились, например, вашими родителями, либо вами, для того, чтобы все-таки, ну, хотя бы навести справки об этом человеке? Или не проводились вообще? То есть, любовь была полная, безграничная, и все эти условности и риски, они были снивелированы? Не, ну Почему? У нас есть свои семейные легенды. Мне дед взагали предложил выслать его и визу ему не давать. Ну, это правда, действительно. То, что Майкл говорит, користуваться мозгом. Все-таки хочу акцентировать внимание на следующем. Ну, хотя бы маленькая мысль была у вас, вот вы взрослый, серьезный человек, который, в принципе, жил уже более-менее самостоятельной жизнью. Уточнить, поинтересоваться. У нас есть организация, которая дает определенные рекомендации женщинам, которые выезжают за, за границу, то есть пользовались ли вы этим, наводили ли вы какие-то справки о своих правах, э, консультировались ли вы, возможно, с семейными адвокатами, о своих э, имущественных, неимущественных правах в случае вступления в законный брак с гражданином другого государства? Вот об этом вопрос. Ну, я могу честно сказать еще. Э Ми цього не робили. Думаю, що насправді мій дід такі щось можливе і зробив, тим паче, що були, можливо, якісь у нього можливості такого плану. Він теж дипломат, вже такий в другому генерації. А, думаю, що нічого не знайшли, бо майкла сім'я батька благонадіжна ну, дуже звичайна сім'я з Австралії, да. далекі від будь-яких шпіонських ігор чи чогось такого. Можливо і різні бути сентименти. Але э, насправді мені здається, що э... Це треба робити у дікої жінки, особливо якщо країна складна, такі як арабські країни, тому що деякі культури все одно більш складні ніж Майкл, католік, я православна, Ми одружилися греко католицькій церкві, тому що ми все ж таки віримо і ми хотіли якось об'єднати. Ну нам не хотіли міняти, міняти віру. Що було б, якщо б він був мусульман, мені важко уявити, але я знаю, що я б все одне зробила це рішення, тому що кохання було найважливим як для мене, так і для нього. Можливо, в цьому ми теж співпадаємо. Ну, что можно проверить в жизни? Что можно проверить? Я что не ответ. можно ответ а, а что Пани Наталья, переверить? а может, вы подскажете что-нибудь?